Итак, друзья, всем привет. Это долгожданная рубрика А Scramble Cat. Да. И сегодня мы будем читать не только вопросы с Ютуба, но и даже с контакта. И, пожалуй, начнем с вопросов о Евгения ну, в, в или как он себя представляет, как это вышло? Вы что, я сто процентов не знаю, и это правда. Первое. Сколько у тебя стоящих? Покажи. Одну ты сейчас видишь свою прекрасную экран, а вторую я думаю ты наверное уже сто раз видел. И это такая стоечка. Вот это зовут Нэнси, а это Шелли. Я намерена получить еще хотя бы одну. Надо подумать какой-нибудь способ ее достать. И скорее всего это будет стоячка из новой коллекции. Я наверное буду часто ходить, чтобы найти стоячку, да. А теперь немного упоротости. Ты родилась на Венере? Да, я Венерка. Что? Что я сказала? Ладно, в общем, да, я с Венеры, я, я, я не такой сущий. В общем, с чем-то там на башке. И я вот сейчас вас всех зажгу ну, с помощью своего взгляда. Ладно, я пошли. Я. Я с земли. Да из параллельного мира. Ладно, я обычная девушка земля. У меня не свинера, к сожалению. Знаешь, у меня есть Я тебя очень сильно поздравляю. И, и, знаешь, я хочу взять у них телефон. Когда ежик пойдет спать? Когда он докурит свою сигаретку и наступит конец света. Ты считал свои головные волосы. Да, сейчас тебе скажу сколько их. Их полно 1552 миллиона тысяч волос на моей голове. Ну ладно, я пошутила, я их не считала. А с криптом я тоже закончила на все пять. Пока, братюни. А ладно ютуб. Я тебя тоже очень сильно люблю. Итак, а теперь вопросики с ютуба. Я надеюсь, что это все вопросы потому что за а, и мне не могу не загрузиться. Да, но моей меня что-то все как-то так. Так, сейчас мы уже ставим все приемы. Могу не все загрузиться. Вообще, мне очень долго сгружилось это видео. Ну ладно, блин, все-таки вот к этим вот прекрасным длинным вопросам. Итак, первый вопрос, пожалуй, будет от задания LPS. Ну, да, я здесь не правильно Считаю, просто я такой что не мастер, хотя я изучаю его. Но в произношении я точно не мастер. Да, и это ее единственный вопросик, он звучит так. Ты заказываешь ЛПС? Да, я заказываю ЛПС, но иногда бывает, если я сделаю ставку, меня может туда обогнать. Это, к сожалению, не так потому что много людей хотят там, допустим, какую-нибудь Арчи, Лешли, да, или стойку какую-нибудь. В общем, вы поняли. Но ну, я заказываю пэтов, и если тебе интересно, ты можешь посмотреть моих видео, и ты там найдешь некоторые видео, которые я распаковываю, ну, типа распаковывала своих пэтов с ebay. Теперь перейдем к вопросикам от Катя ЛПС Стар. Привет, Няша. Вот тебе вопросики. Первый. У тебя компьютер или ноутбук? У меня есть и то, и другое. У тебя есть Далматинец? Пэт. То, что нет, но было бы очень неплохо его заиметь. Любишь яблочки? Обожаю яблоки! Анатолий. Ты читала котов воителей? большому к сожалению нет, хотя мне часто заставляют читать, но иногда бывает, что мне говорят, что книга, которую я хочу прочитать является одной из самых тупых, которые они видели. Да. Хотя я так не считаю. И при первой возможности обязательно прочитаю и какой-то наверняка сериал я вот и не разбираюсь и обязательно посмотрю и не прочитаю ну какой -то. какой -то телефон если не секрет у меня Samsung. да но это не супер крутой телефон который вы ожидали я думаю что они теперь какие-нибудь супер крутые телефоны выпускают нет сейчас видите отражение да. Да, все равно может какие-то звуки это у меня панчер здесь да, вот это мой, мой мой телефон. Он очень старый. Он... Ну вот какой-то вот как-то. так. Но зато заряжается он быстро. Правда, игр на нем нет. Если что, у меня тоже 11. Будет в августе. Это были все вопросы от. ЛП Стар и переходим к вопросам от музыки. Пакуй, прости, если неправильно читаю, то и не, как я понимаю, японский или китайский. Да. Японии это то дигни одно и то Сори за это, да, реально. Потому что у них похожие имена и все такое. Я понимаю, что еще кто-нибудь без комменты. Да ты что, это разная страна, а ты что Корею с Японией потой. Боже мой. Да, ну, в общем, сори за это. Причем же к вопросикам. Привет, дня, бро... вопросы. А вопросы. Первый, ты любишь собак? М -м, вроде бы, да. Какой твой любимый сок? Ну, вообще, я люблю вишневый, помидорный, морс и другое бесконечное количество. Ты отличница? Да, я закончил на все пятерки. Я уже... Боже мой, вода какая-то. Я уже третью четверть заканчиваю на все пятерки. И в прошлом году закончил на все пятерки. И да, позапрошлом, да. Ну, пока что все очень даже неплохо. В каком городе ты живешь? Я живу в городе Химки, в Московской области. Адрес я говорить не буду. Я тоже в пятый класс перейду. И последний вопрос от нее. Какие твои любимые ЛПС? Стоячик не считаем. Не знаю, можно ли это назвать стоячкой, но это без хвоста кошка мне очень нравится. Я и тупо случайно рисовала ресницы, это просто прикола, они не сдерлись. Я за это очень себя караю, за то, что не могу найти хвост. Знаете, я немного чувствую себя в этом смысле Эдварда Элриком но остального химика, который пытается найти тело своего, Ну, как бы, найти камень. А я пытаюсь найти хвост этой кошки, да. Ну, тоже мне еще нравится. Вот, например, он очень нравится. Потом мне очень нравится вот этот Вот этот вот чел. Вот такой же собак где-то валяется. Тоже нравится. Мне еще нравится моя новая кошка. Да. Так, мне не искать всех. И вот еще, знаете, у меня творится. Мне тут мне вот тоже очень нравится. Да мне вообще все по этому нравится. Ну, это были все вопросы от Мизуки Факую. Прям к вопросам от ЛПС Гелл. Теперь вопросики от ЛПС Girl. Чем занимаешь свободное время? В свободное время я обычно рисую и без пластилина и сижу за компом. Какого пэта из новой коллекции ты бы хотела? Честно, там много хороших пэтов, и всех перечислить я и показать не могу. Например, там есть стоячка, которую вы думаю, не знаете о ней. Еще есть собака, как у тебя, кстати говоря, Лавайс Гелл, который ты сняла клип недавно. И такая, знаете, розовая, может, я показывала в видео. Тоже кошка, вот похожая, вот такой модели. она тоже очень нравится. Вот такая модель. И я, может, там еще есть какие-то прекрасные поэты с малышами. Ну, в общем, много чего там интересного для меня найдется. Что тебе больше нравится, лепить из пластилина или рисовать? Ты меня поставила в тупике, даже не знаю, что лучше. Ну, наверное, рисовать. Это все. Ты супер, жду ответов. Ну и у нас, пожалуй, тоже все. С вами была Алгоселес, Юпэт, Нэнси и, и, и За. И это был Аск И ставим вопросики внизу, открываем описание, уступаем в мои группы. Добавляйте, друзья, ВКонтакте, Фейсбуке и лайкаем наши видео, подписывайтесь на канал. Не забывай, что мы есть, и мы готовы каждый день радовать вас. Ну, хотя бы комментарии. Всем пока!